Ребята, привет! Просили снимать про ремонты. В общем, услышал, что появился такой какой-то писк при движении. Не всегда, но иногда. И при нажатии на тормоз он пропадает. Вот поддомкратил колесо. Смотрите, как оно сразу раз и останавливается. Это заднее колесо, оно должно вращаться у нас легко, спокойно. Оно сразу раз и останавливается. Сейчас разберем, посмотрим, что у нас там. Либо колодки закончились, либо суппорта закисли. Автомобилю 9 лет, пробег 70 тысяч, колодки родные, не менялись еще ни разу. Ну, возможно, действительно у нас там просто нет колодок. Итак, колесо мы с вами сняли. Что тут с вами видим? Ну, диск минимальный износ. Вообще колодки. Ну, колодки еще есть. То есть, ну, вот смотрите, это вот металлическая часть. Сейчас, секунду. Это вот у нас колодка металлическая часть. Это вот сама фрикционная часть. Это вот у нас диск пошел. И вот у нас тоже фрикционная часть. Вот сама металлическая. То есть колодки у нас тоже есть. Надо, получается, снимать суппорта, обслуживать. Сейчас с вами этим и займемся. Первое, что делаем, колодки немножечко сводим, чтобы у нас можно было их снять и посмотреть. Для этого вставляем какую-нибудь отвертку и доводим. Ух ты, не идет что-то. В общем, нам надо задвинуть поршень немножечко назад. Так. Не хочет. Видите, вот так вот оно тяжело крутится, и колодка не возвращается, не хочет возвращаться. Но надо что-нибудь помощнее. Вот поставил я отвертку, чтобы свести немножечко колодки на место. Браушина есть тут такая вот, отвертку вот вставил. Попробуем сейчас вернуть их на место. Немножечко зашевелился. Откручиваем болты крепления направляющих. Кстати, закручены они были совсем не сильно. Я сорвал их вот таким обычным ключиком. То есть это говорит о том, что, ребята, закручивайте все с необходимым моментом, а не пока сила есть, чтобы не открутилось. Вот на заводе закрутили с необходимым моментом. Вот 9 лет оно проездило, ничего не открутилось, и я открутил легко, без каких-то либо усилий, либо чего-то. То есть это, соответственно, и резьба у нас живая, все будет, не будет никаких там проблем. И так он, в принципе, сейчас поддеть надо, что-то не идет. Вот так вот. Сняли мы суппорт. Направляющие суппорты у нас нормально ходят здесь, а вот колодки прилипли конкретно, не идут. Судя по всему, наверное, причина всего этого как раз-таки скрипа была то, что колодки закисли в направляющих. Сейчас колодки скинем, зачистим там все, помоем, и я думаю, на этом проблема и у нас вся решится. Они как-то так отверткой только идут. Нормально так колодки там прилипли. Что ж, не выходит даже. Ух ты. Такая вот. Ну, может быть и реально, конечно. Вон. О, вышло. Колодочка вышла. Вот эти вот места надо почистить на колодке и на самом суппорте. Ну,
Шлифанул на наждаке немножечко посадочные места колодок в направляющих, чтобы нормально заходили. Ну, вот так вот они должны, в принципе, у нас вставать и высовываться. Никаких усилий, но при этом и болтаться тоже не должны. Обязательно, вот так все встает. Обязательно сейчас смажем направляющий колодок смазкой высокотемпературной для суппортов. Смазки не должно быть у нас слишком много. Вот так вот немножечко смазали направляющие. Потому что если у нас будет слишком много смазки, то она может попасть у нас на тормозной диск. А это чревато тем, что пропадут у нас тормоза. Вот так вот собираем все обратно. Вот так они должны легко ходить. Свободно, чтобы когда мы не нажимаем на тормоз, чтобы у нас они возвращали в свое исходное положение и, соответственно, колесо свободно вращалось. Ну, все. Понажимаем на тормоз несколько раз, чтобы колодочки у нас задействовались. Но ручником еще немножечко побалуемся. Ну и посмотрим, как у нас теперь вращается колесо. Ну, гораздо лучше, чем было. В общем, с другой стороны тоже надо обслужить немножечко. То есть, ну, получилось такое небольшое видео. Не столько про ремонты, сколько про обычное обслуживание. Ну все, всем пока.